Центр детского и юношеского творчества на улице Родимцева больше не существует. Здание сменило статус, несмотря на то, что в нем воспитывалось не одно поколение ребят. Дети в ЦДЮТе могли заниматься музыкой, спортом, петь, танцевать и готовиться к школе. Теперь им придется найти другое место для развития. Родители возмущены, почему центр решили закрыть, выясняли наши корреспонденты. Я туда ходила с пяти лет, мне там очень нравилось. Я практически там каждый день бываю. Люблю танцевать, петь, рисовать, заниматься английским. Девочкам по 7 лет научились в центре многому. Обе занимаются уже не первый год. Говорят, привязались и к педагогам, и к сверстникам. Для детей, занимающихся в центре, часто проводили концерты и выставки, на которых ребята могли показать или рассказать все, чему научились на занятиях. Однако теперь творческая судьба этих девочек и их друзей под вопросом. Ведь здание, к которому они так привыкли, теперь предназначено для других целей. Здесь будет детский сад. Федерации предусмотрены средства для того, чтобы ввести еще дополнительные места для, для, ну, для... детей дошкольного возраста. Все учреждения, где есть здания, бывшие предусмотрены предусмотренные под детский сад, мы в программу «Город малышам», хоть эти учреждения у нас и стояли на 2014 год, мы начнем их ремонтировать лет этим, вот буквально уже лет, этим летом со дня на день. Радость это не для всех. Ситуация неоднозначная, ведь с одной стороны новый сад и около 250 мест для ребятишек, которые не могут дождаться своей очереди. Другим же детям сюда вход закрыт. Коллектив мы, конечно, сохраним весь педагогический, переведем на другие базы. У нас есть ну, в, нашем, в нашей структуре есть детские домовые клубы. У нас в составе 18 детских клубов. Я думаю, ну, реально мы их, конечно, разместим. Те объединения, которым нужны большие помещения, мы постараемся договориться со школами. Эти центры, конечно, уступают по величине привычному ЦДЮту, но не по качеству обслуживания, говорят педагоги. Тем более, что они в шаговой доступности от бывшего здания. Тем не менее, этот вариант родителей не устраивает. Очень было удобно все в одном месте. Сейчас раскидают по кружкам, ездить по всему степному, сами понимаете, это не вариант. В нашем районе, который является чемпионом по росту населения, стационарного центра у детей нет. Родители считают, что ездить по всему степному не выход. В управление образования города понимают возмущение оренбуржцев. Однако новый детский сад в приоритете. Центр детского творчества отвоевать не удастся. Родители просят чиновников хотя бы предоставить альтернативу, подобную цедуюту. И сейчас готовят письмо на имя мэра. Ольга Дмитрий Григорьев, Орен ТВ.